Доброе утро. Прогноз от меня, как всегда. Тихвин, Ленинградская область. Давай, минус 15. И у нас метель. Оно так особо вот не видно, но метет. Белое все. Метет. Время 11 утра. Заметает так хорошенечко. Так, а что я? Мы уже, конечно, позавтракали, уже все. Я тут хочу свой персик открыть. Посмотреть, вкусно или нет. Ну, вот так вот вроде нормально, но тут головы не будет. Ладно, фиг-то с ним называется. Пахнет как вкусненько. Сейчас попробуем. Блин, хотела попробовать. Я бы сказала, идеально. Это вот персик. Вкусненько. Странные тут какие-то. А эти нормальные. Которые сверху лежали. Почему-то вот так потемнели. Ну, на вкус нормальные. Нормально. Сейчас позову всех кушать. У меня в этом году, по-моему, снято. Я делаю такой, по-моему, на литровую 100 грамм сахара всего. Неважно, что я туда делаю. Сливу, персик или еще что-то. Всем, кто кушает, приятного аппетита. Сделала пюрешечку с вчерашними котлетками. Сейчас кушать будем. И свою маринованную свеклу с чесночком и майонезиком. Все, кто кушает, приятного аппетита. Доброе утро. Вот смотрите, трактор что сделал. У нас здесь тропинка, по которой мы ходим. Но люди не растерялись. И это дело обошли. Ой. Но почистили уже хорошо. Везде проехали, идти удобно. На улице минус 10, 12 где-то так. Небольшой снежок идет. Так видно, да? Хорошо. Ветер. Вот из-за ветра лицо уже замерзло. Вчера там, наверное, заснято минута, может быть, 2-3. Суббота. У меня когда муж дома, день тюлень. Мы просто валяемся и отдыхаем. Стирка неотъемлемая часть, и все. Поэтому смотрели киношки вчера. Всякие такие незамысловатые. Они ужасы, я про Новый год. Разошлись во мнениях. Так, ну что, я сегодня в первую смену. С удовольствием пойду домой. Наконец-то. Не знаю, что дома. Да, дело-то себе каждая, наверное, найти может. Приду домой, видно будет, чем займемся, что будем делать. А сейчас вот он тут проехал, такая кашица. Грибу, как говорится, я еще сегодня платье одела и сапоги. В сапогах походить.
что, всем хорошего дня. Ну, какая у нас красота. Ну, сколько у нас снега и сугробы уже какие. Красотень. Зиму, не, люблю зиму. Ну, градусов вот так вот 10, не больше. Потому что в 20 ходить холодно. А так прикольно, когда зимой хорошенький такой минус стоит. Ну, начиная, наверное, от 5 до 10. Снежок падает. Круто. Хоть и гулять не ходим, но все равно в этом году не ждем хоть снега, как в прошлые года на Новый год. Он будет. Там оттепель вроде не предвидится. Будет Новый год со снегом. Всем хорошего дня. Я бы сказала, ого, елка стоит. Поставили, зажигают, наверное, вечером. Уже подсоединенная. В центре города пока елки нет. Ой, где-то мне сегодня сказали, еще елку поставили. На фестивальная, наверное. Но здесь стоит, это у нас голубая елка. Она стояла раньше в центре, а потом туда купили другую. Такую же почти, только как зеленые веточки к ней приделаны. А это просто каркас красивый. И гирляндочки к ней подсоединенные. Горит она голубым. Хотя, в принципе, могли бы, наверное, и зеленые огоньки купить, и было бы прикольно. Нифига они там ее запутывали, укутывали. Вот такая у нас своя Эйфелева башня. Да не особо она большая, конечно. Короче, елочка уже все, уже там централку как-нибудь пройду, покажу. Централку украсили. Ну, в принципе, каждый год одно и то же. Сейчас на улице 9 градусов, но ветер. Холодновато. Наши красивые деревья. Решили побаловаться с сыном. Ленивый сделали. Ну уж настолько ленивый. Просто получается здесь рис, крем сливочный, листы нори разрезанные и крабовое мясо. Ну, сейчас кунжуте я немножечко так вот делаю. И шапочки сейчас сделаю. 2 вида. Вот с крилем и сыр с креветкой. Ой, с креветкой, с крабовым мясом, и все. Сейчас мы это вкусненько покушаем. Так, ну вот такое вот у нас получилось. Здесь просто криль наложен, а здесь ты закрываешь свет. Ты свет закрываешь. Все, мы готовы кушать. Сейчас это все остынет. Я запекла. Всем, кто кушает, приятного аппетита и пробуйте. Туда, конечно, можно было бы еще огурчик, либо авокадо, но ничего нет. И красную рыбку туда тоже было бы вкусно. Ну, мы, так сказать, экономный вариант сделали. Приятного аппетита всем. 12 декабря. У нас елку ставят. Он собирает каркас. Сегодня пойдем через фестивальную, наверное. Посмотрим там. Я на работку. Мужики целый день трудятся. Уже вечер и обратно с работы иду. Они там вон четвером на этом, на вышке что-то крутят. Так и не прикрутили. А у нас вон какая красота. По всему городу. Сейчас пойдем, шар покажу, если не забуду снять. Так. Сейчас покажу. Балкон красиво украшен. Блин. Не получается. Но все равно красиво. Наша лень. О. Прикольный. Около него он уже протоптано. Все фотографируются. Иди встань рядом с ним, чтобы я показала, какой он большой. Просто встань. Там, видишь, все как замазано, не видно. Ну, пройди. Молодежь. Смотрите, какой он большой. У него рост где-то 1,80 м.
Ну, под 1,70 м уже, наверное. Здесь огромный шарик. Елки у нас тут красивые стоят. Вообще у нас красиво. Да? Наша администрация с Новым годом и Рождеством. Стелла. Сейчас поближе подойду. На елочке, конечно, у администрации не очень украшена, но вот эта надпись красивая. С Новым годом и Рождеством. Любим Тихвин. Там он украшено тоже. Магазин светится. Тут все украшено. Гостиница тоже украшена. Я уже дома. Свининка с жирком, которую я мужу оставляла. Лучок, морковочка. Плов сейчас быстренько сделаю. На улочке хорошо, -6 всего лишь. У меня что-то одна роза загибается. Почему-то. Эти нормально, главное посередине, которая. Странно. А лук уже новый сажать. Угу. Не включаю гирлянду эту. Елочка так ярко горит, так здорово. И пока плов делаю, сейчас лежать приду сюда. Ох, хорошечно как. Может, фильмец какой включу, еще один. Ничего не хочу делать. Ну, какой бок не повернись, везде все сверкает. Красота.